никто не звонит, понимаете? Никто не предлагает никаких работ для меня. Я уже начал сомневаться, просто, может быть, проблема вот здесь. Ну, я просто потом я осознал, что я просто на украинском не говорю. Я бы сказала, навіть жорсткий жартик. Это жесткий, да. Я стараюсь жестко шутить. Я ведаю, што вось там не з юнацтва пачаў займацца вось гэтымі жартамі, не стаў комікам стендапа там не ў 15 гадоў, а амаль у 40, да, ці пасля 40. Да, щас 45 Як гэта даже. змяніць увогуле жыццё? Я вот сам подумал, можа, и мне ў комік. Надо. Надо немножко расслабиться, да, и считать, что эта жизнь одна, завтра уже неизвестно, что будет. Надо просто жартовать, шутить и вот так прожить свою жизнь, я считаю. І гэта ремесло яно можа цябе пракарміць? Нет. Я только трачу деньги. Не, это в основном хобби. И, как, например, вот кто-то катается на велосипеде 1-2 раза в неделю, я тоже выступаю 1-2 раза в неделю и еще трачу деньги. Поэтому... Не випадково сьогодні день життєлюба, і Роберт прийшов до нас менавіта в гэты дзень. Я бачу перед собою ще одного життєлюба. Абсолютно життєлюб. Роберт, я не могу зрозуміти, навошта поляку жартовать для приезжих, понаехавших. Зачем? Я тоже не понимаю. Зачем? Серьезно. Я просто выучил этот язык и совершенно случайно 2-3 года назад попал на русскоговорящий стендап. Мне очень понравилось. Особенно шутки про поляков. И я хотел просто спустя 2 лет, когда ходил постоянно, тоже выступить и рассказать все шутки глазами поляка, как я это вижу. Классно. Да, обстановка здесь Польша, иммигранты, отношения украинцы, белорусы, поляки, работа у жонт, карта побыту. Вот такие темы у нас есть. Слухай, ну а вот до гэтага ты спрабаваў по-польску жартаваць, для польского? Не, никогда я еще не выступил, я хожу, наблюдаю, но пока что это не мое. Это русскоязычный сейчас как бы продолжается. Чаму пачалі вучыць расійскую мову? Колькі часу гэта заняло? Вось, і навошта, скажем Я думаю, в так? школе. В школе, когда мне было 12 лет, это было 2 годика, но я ничего не знал. Я занимался, но я знал, кроме алфавита, еще я мог заказать в ресторане котлетку. И это все. После 20 лет, потому что у нас русского уже в Польше не было никогда, я попал в Англию. Польша вступала в Евросоюз, и тогда я уехал работать на 7 лет. И там встречал русскоговорящих из Литвы, из Латвии, из Украины, и мы общались. Мы работали вместе, тусились также после работы. И так я выучил, просто через общение. Очень много смотрел фильмов, «Брат 2» впечатлил. В прынцыпе, я таксама вывучыла і польскую мову, а мой брат, дарэчы, казаў пра тое, што ён вывучыў польскую мову дзякуючы серыялу «Свят вядук кепскіх». Ага, «Свят вядук кепскіх». Очень прикольно, да, очень хороший польский язык, да, разговорный. Сакавіты вельмі. Точно так. Слухай, Роберт, ну але ж каб жартаваць, каб былі шутачкі такія зразумелыя аўдыторыі, гэта ж трэба быць у кантэксце, гэта трэба, ну, шмат такіх рэчаў, которые там словамі ты не вымавіш, але іх трэба добра адчуваць і разумець. Вось як ты у гэтым кантэксце, як ты погружаешься в этот контекст? Ну, просто я наблюдаю, что случается в Польше. Я подписан на разные группы, наши в Варшаве, Warsaw, где, ну, типически для русскоговорящих людей. А когда, например, я начинаю стендап, надо мне просто понять, этот стендап зайдет и не зайдет, потому что разно бывает. Иногда... Хорошо, есть некий тест, зайдет тебе, не зайдет. Давайте вы на нас потренируетесь. Здорово, товарищи иммигранты. Ну, привет. Улыбнулись, не улыбнулись. Ну, хорошо. Шуточка, вопрос. Почему в воскресенье все магазины закрыты? Чему? Чему? Чтобы для вас, иммигрантов, тоже был выходной. Зашло? Хорошо. Это жестко. Ну и вот я наблюдаю, если уже улыбается, тогда мы продолжаем в этом тоне. Если нет, надо немножко остановить. А там вот и у записи было пик-пик-пик, то матерок так само? Матерок очень, да. Я иногда в своей жизни, чтобы узнать все маты, вечер с Владимиром Соловьевым смотрел.
Ну там Вы улыбнулись, это уже достижение у меня. Я хотел вас рассмешить. Дякую, вялікі Роберт. А ці ёсць нейкія тэмы жартаў пра беларусаў, пра Беларусь, ці гэта тэма папулярная? Я стараюсь не шутить про нацию, просто про общение в Польше. Я про Беларусь оставляю своим друзьям из Беларуси, которые знают обстановку, что сейчас в Беларуси. Ну, например, я вчера встречался с друзьями из Беларуси и говорил, что я приду к вам на прямой эфир. И они мне сказали, что... Я говорю, что сейчас в Беларуси происходит? Картошка. Картошка пропала. Говорю, как картошка пропала в Беларуси? Он говорит, да, пропала. А я хочу сказаць, што заўважылі, дарэчы, польскія меды, што ў Беларусі з бульбай праблемы. Дарэчы, нашыя гледачы, шаноўныя, пішыце нам каментары пра тое, што там у вас з бульбай адбываецца. Я пару каментаў бачыла, але вы памятаеце, што Андрэй сочыць і ўсё збірае. У нас сьогодні питання дня, що у вас там з бульбою, як ви там? Даеце рады? Даем. Еще я знал, что не хватает в Беларуси рабочих рук, потому что все рабочие руки в Польше, а вы принимаете палестинцев. Не палестинцев, пакистанцев. Пакистанцев, да, на заводы, на фермы. Ну, збираються. Я в шоке. Ну, а яны потім, ведаєш, я думаю, що не затримаються не в Білорусі, поэтому скоро буде нагода такой ціновійної новели для поляків, пакистанці, які розмовляють з білоруським акцентом. Ну, у 14 стагоддзі ў Беларусі з'явіліся татары, дарэчы, і ў Польшы таксама. І дагэтуль яны жывуць і размаўляюць з акцэнтам. Взаємна обмен культуры. Але, канешне, Беларусі будуць патрэбныя пакістанцы ці там іншыя працоўныя рукі, калі палову краіны прызналі экстрэмістамі і яны вымушаны былі з'ехаць. Ну, канешне, цяпер будзем чакаць, калі пакістанцаў будуць прызнаваць экстрэмістамі. Роберт, а на якія тэмы ты вось сам вельмі любиш жартаваць? Не знаю, там кветкі, сабачкі, жанчыны, мужчыны, бульба, вісла, поляки, польские едзані. Про отношения, да, между мужчиной и женщиной. И немножко сначала я говорил про себя, ну, свою историю, как попал в Англию, как общался на русском языке. И мне кажется, что это было тогда смешно. Сейчас уже не хочется повторять, сейчас уже как бы собираюсь новые темы. Роберт, я ўражана твоим узроўнем расійскай мовы. А што з беларускай? Як часто ты сутыкаешься с белорусской мовой? Ты собираешься вучить? Я разумею, да, но пока что не думал, потому что мои друзья из Беларуси, они общаются на русском языке. Кто между собой на белорусском? Пока они не выучат хорошо белорусский и скажут, Роберт, мы не будем с тобой общаться на белорусском, на русском языке, я тогда выучу, потому что я не хочу Караці, дарагі сябры, вы бачыце, як мы можем уплываць нават на наших суседзяў. Калі вы будзеце казаць, а мы не разумеем па-расейску, вы будзеце змушаць таксама да таго, каб вучылі беларускую мову. Памятаеш, у нас у гостях быў беларус, поляк, который выучыў беларускую мову і працягвае яе яшчэ вывучаць, даследаваць глыбей і праводзіць на беларускай мове экскурсіі па Варшаве. Вельмі класны хлопец, ёсць в тэлеграме яго каналчык. Я падпісаўся і сачу за ім, ён падымае актуальныя тэмы для комікаў. Я посмотрю, да, подумаю. Так, а я пазнаёмілася з дзяўчынай, дарэчы, з Аўстраліі, якая таксама вывучае беларускую мову. Што беларусы кажуць пасля вашых выступаў? Ці у вас ёсць момант, калі вы можете паразмаўляць з аўдыторыяй, калі ўжо все скончыцца, і там, я думаю, можна сесці ў бары, спакойна пагутарыць? Вось пра што вы размаўляеце? Конечно, поэтому я прихожу постоянно на открытые микрофоны, на стендапы. Белорусы, украинцы приходят, поддерживают меня. Иногда, если кому-то что-то не понравится, подходит и говорит, Роберт, вот так нельзя, это слишком, если сможешь поменять. Да, есть вот такие. А комментарии вообще совсем хорошие. Такі прыемны, симпатичный, радостный и такі с хорошим вайбом, таким внутренним человек. Слухай, а вот ці ведаеш ты, Роберт, кого-нибудь з белорусских комиков? Ты сочишь за белорусским стендапом? Да, но самый главный, самый известный Слава Комиссаренко, но я с ним никогда не говорил, я с ним не знаком. Но у меня есть счастье, что живу в Варшаве, и среди меня, вокруг меня все белорусские комики. Все белорусы комики? Давай порекомендуем нашим глядачам. Может, яны не всех ведают. Кого варто поглядеть на YouTube? Ну, например, Макс Коновал, который выступает вместе с Славой Комиссаренко. 2 дня назад я выступал с ним. Дима Нарышкин. Сегодня даже еду в Белосток с Пашей Кривцом. У него концерт, у него тур по Польше. Поэтому для вас, зрителей из Белостока, если видите нас, приходите сегодня в 6 часов в Белосток. Я буду Пашу разогревать на концерте. И это тоже моя мечта.
да, Паша, это очень хороший комик, и я достиг этого момента, что буду рассмешать перед Пашей. Гэта на разогреве. На разогреве кажется, да. сегодня, да. Супер.